Это гибридизация для пионера, для сейчас. Для пионера, да? да. Шесть матерей, а тот маленький тракторец да, досевает сразу отца, знает, да? потом он же будет второго отца. И всевать, он второго отца будет, всевать, будет всевать, да? хорошо, да. Поэтому, ну, видите, мы немножко сделали, сейчас, сейчас они выставят. Мы еще попробовали, в общем, результат попробовать, как оно будет и с колесами тоже поэкспериментировать. Ты им сюда этот такой поставил, да? Да, одно такое, одно такое. Так вот. У нас тогда селка, которая сеет, там, вы видели, вообще, два колеса таких. А здесь мы сейчас пробуем, как оно будет. Ну, смотри, по сухому оно разницы не будет. Оно и по сухому где карпуется земля, это немножко ее убирает корку. Понимаете, даже когда суп сама почва подкаркована, она ее разбивает. В чем преимущество этого колеса? Немножко разбить корку. Гладко и... его не давит просто, вы поняли, оно становится таким. А это будет не только по сурому. Давайте отойдем сейчас. Давай отойдем, чтобы не мешать. Они сейчас ЖКУ не будут, они сейчас заправят и будут. А ЖКУ у них есть, да, получается? Да, у них есть, здесь бочка большая, поэтому у них у нас же есть такая процедура, мы должны высыпать аккуратно осыпать и потом все мешочки сложить опять, чтобы все видели. Специально 24 метра полностью по периметру для того, чтобы была технологичная полоса, чтобы были спокойно разворачиваться и кастраторы, люди, техника и для уборки. Вот видишь, как здесь получается все. Тут 6 посеяно, да? Да. 6 бассейна. Вот Нет. дырка. Да, да, да. да. Вот мы считаем. Раз, два, три, шесть, четыре, пять, пять шесть. шесть, Вот дырка. дырка. вот он есть. Да, Дальше опять. И в эту дырку сейчас будет севаться один отец, да. потом второй отец. Да. Ага. Вот работа, видите, как прикатывающего колеса. Ага, вижу. Что оно, вот это колесо, что дает. Да, да, да. да вижу. И вот где как гладкое работает колесо. Ага. И вот я вам что говорил За поводу более давления. Видите, как давит колесо. Ага. У нас здесь стоит пневма У нас престиженский сам высевающий аппарат Слишком стоит. сильно давит, да? Да, ну, тут регулировали, но у нас сильно видно Там на гидролюбом прижиме Такого не будет А здесь у нас пневмоприжим да, Здесь, здесь пневмо -прижим. у нас не гидроприжим Да, здесь пневма Престиженский угу. высевающий аппарат стоит Но стоит пневмоприжим Ну да, но для гибридизации, видишь да. В принципе Это небольшие площади И оно все так ну, тоже достаточно оно неплохо получается. Ага. Ну, обычно гибридизацию сеют там восьмирядками какими-то, шестирядками, да. да? Ну, да, это у нас как бы... А 24-ка, сейчас спросим у ребят, как это им. Я думаю, по производительности они будут очень довольны и по качеству. Ну, и да, и равномерность поля получается. Да. У нас же она оборудована смарт Kitten стоит, мы сразу понимаем, какая влажность идет ага. в борозде. Если ага. надо, мы заглубляем, наоборот, надо выглубляем, поэтому нам тут очень ага. легко давать глубину. Уважаемого здоровья, хлопцы! Доброго дня! <laughs> Доброго дня. Ну, качественно сеять, не? А, раскладка вообще супер. Качественно, <laughs> да? А вот такой вопрос. Ну, как бы вот, в основном же это сеется восьмерочками, правильно? Да. А 24 четверкой нормально сеять или нет? Ну, удобно. Удобно, да? Удобно, То есть да. удобно потому да. что быстро или почему? Не удобно, быстро и минимализируется количество стыков. Ага. Есть, стыков. Это очень тоже вода. Стыков получается. Меньше... На, меньше, меньше стыков, стыков, да? Меньше ага. уплотнения всего получается. Везде мы накатываем, когда для посева тоже катается ага. по полю. Ну, то есть хороший вариант, да, широкой сеялкой так. Супер вообще. Ну да, и вы же там в день пару полей закрываете, правильно? Ну, да, порядка там 150-140 гектаров. Я просто смотрю, там у нас происходит это маленькой сейлочкой. Ваши кол коллеги из другой компании mm -hmm. сеют. Так они там что-то до, до Паски вроде бы собираются 80 гектаров досеять. съелкая восьмирядная это три дня ну да возиться не так равномерно даже до 6 здесь заходит видите здесь 5-6 сантиметров идет от 5 до 6 -ти. О, а это нехороший такой и зверь. для гибридизации. Ну, Потом будем вручную и это все и... выбивать. Всевают отцовскую форму. Можно было бы на ту селку повесить со смещением аппарат. Но тут начинается человеческий фактор. чтобы перепутают семена в какую-нибудь банку. Поэтому так лучше отдельно, отдельно машинка заправляет отца, отдельная машинка в отдельную сеялку маму. Юра, ну что, попадает между ряде или нет? Да, Хорошо, а ну покажи. 18, ага, у нас метр сорок. 50 сантиметров. Слідує, батько буде ось на 50 сантиметров і буде між ними 40 сантиметров. Ага. Вот. вот так, вот одна, вот вторая, да? да. Ну, у тебя уже, уже это отработанная история, да? Уже, да. А ты через проход заходишь ей? Нет, он идет с шириной, так само, как севалка с ее 470, но у нас идет смещение на 2,45, потому что он идет колеса, берет батька, ну, с ага. матерью. Ага. И он идет с зміщенням. Это первый проход. Второй будет, посів батька, идти по цій самій колеи, только в протилежну сторону, потому что у нас банки будут размещены. Еще раз. А, другий батька, я понял, только с той стороны будет. Да, він сверху, потому что он на потом другого батька, напротив, будет сіяти его вот сюда. Ага, но по следам колес он будет идти по тем же самым. Только в обратную сторону. Да-да-да, понял, да. так легше его ...ручно притягивать. Ага. Забрали мониторию до 40, и тянули линию. Юра, а такой вопрос, скажи. А почему просто не прилепить туда сейчас со смещением банку и ми, не сеять отец-мать вместе? Мы раньше, мы, пока не было у нас трехрядных джандирів, мы практиковали так. Мы смещали, но у нас получается на данной севалке, на кинзе, у нас три секции по шесть. И у нас получается непарная кількість, ага. и у нас ну, не получается так. Мы делали Через проход сияли ага. кінзою, с данной схемой, как стояли ага. заруженные родки, а потом ага. их переставляли и ага. заходили уже снова через проход сиять. Ага. У нас не получалось. Ну так хуже, да, получается? Хуже. Так отлично. Что так даже, отлично, если, да? Что дождь піде, не, ну смотри, то ну, мы, да, еще, еще второй вопрос, что, чтобы случайно не перепутались мешечки туда или сюда, а вон, да? Ренте чтобы мешочки а? Не перепутали. А они мешочки пионеров синие. А, ага. синий, а, мама красная. Там мы копались красно, ага. А, видите, какой синий. Ага. И поэтому нам перепутать его тоже. Мы как бы... Ну тоже разумно, смотри, хорошая защита видите? от смотри, дурака. Ну да? вот. и плюс у нас загрузка машины проходит старше. с даже он переехал и все равно меня обчекали, пока я не перешел. Ага, так, я все. понял. Вот. И а, тот, то есть как... вы вот при тебе они выставили, а потом да, уже загружают? Высыпали, ну, да. потому что, если уже выставлено, куда да, уже... Плюс у нас идея, например, вся севалка, она только маму сеет, а эта папу сеет. Поэтому ага. это преимущество еще, когда в одной севалке, то, что вы говорите, вот там можно... Напутать. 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 Я то, тоже так думаю. Мы да. завжди открывали вперед батька, засыпали, закрывали, и ага. засыпали маму. Но а, это не тоже... Не то то есть, есть такую защиту, да, делали? Разом не Как говорят, иногда по черзе, а иногда так, да? Плюс да. на банк оставили светоотражающую червоні ленту, где батько, чтобы так, ага. ну, так банки значили. Да. Ну, в принципе, сейчас хорошо получается. Добро получается. сантиметров ну, у воно... нас сівалка прицепна, кинза, она 5 сантиметров, в ней есть где ну, из-за того, что она прицепное, она гуляет. А и потом нормально? Ну, мы попьем, 5, 7, а 3, она, 6, 7, она ж мама, она Нам здесь на бот, а -а -а. нам здесь на подлоках еда. <к Presidential coughs> мы здесь потом будем пускать э трактор, еще убирать папу. Угу. Нам так вот тут ну на нам минимум метр тридцать. Нам Пять. важно да, нам как бы сейчас важно, чтобы вот это все здесь было ровно, чтобы работать для фрезы. Да, чтобы трактор зашел, да. Ну, угу. а фрема по матерям, да, будет ходить. Ну понятно, да. Фрема, да, вон горят так самое, какой стоит трактор, бать ну, тут межколеса, а блоки. Ну и, в... кол и колоса тут же, да, вон да, да, ишь да, по да, по по потому что. Да, так само вот, будет вот, фрема. Да. А у тебя трактор идея получается, межматерию, да? да? Тут, тут, например, а директор, тут межматерию и тут без матерью, да? Ну, видите, как оно точно попадает, ага. мы даже не наезжаем. Супер. Практически нету наезда на ряд. Плюс ваглидер, даже если идет на горбу, там там колевание цей, навигации, то ваглидере можно чуть-чуть подтянуть из Ага, ну супер, ну, наступ, да. Прям в тракторе тракторист даже смотрит, где он идет. Горбочек, чуть колевание, все равно антенна текает в и Он чуть-чуть ага. смещается, он вручную просто корректировал корону. Ну, то есть это удобно, да? Это очень удобно. А квалификации хватает механизатора, или ты выбирал таких, что... Эти механизаторы уже не первый сьют, уже они научились. А вот на конце парень сеет, ну сегодня второй день. Вчера он стажировался, сегодня сие. Ага. Ну пока нормально. Ну он не сеет просто папу, маму. И вообще, он только месяц на работе. Ага, не ну, у нас да. то есть у него курс молодого ну, бойца... А молодых, молодых, ну он вчера прошел, протренировался, бы... А молодой, молодой парень? Ну 25-26. Там просто а слаб, может просто и меньше. Может и меньше, я да. паспорт не даю. Ну, есть ага. такие, руки 25. Но... Ага. но Главное, чтобы было больше, чем 18. Вот нас еще за детячий труд. Не, не, больше чем 17. Не. И заходы у него тоже аккуратные, видно, для разворота. Ага. Так Поэтому тоже это для чего нужна эта разворотная линия, понимаете? Вот там без, без ага. нее не делать. Ты теряешь очень много времени, потом это ну, все уполяется, да, да, ему, ему больше места есть, а так бы мы на разворачивании какой-то культуры уже если бы нашей если бы там было посеяно, да, если не посеяно, то мы там тоже все это Я зак... У -у -у. Все. Давай, Юр, Бог в помощь. Спасибо, ну что, поехали, дальше.